Так, вот мужчина встал, улыбается на первый. Сейчас посмотрим, что будет дальше. Слушай, он весит килограмм 100, наверное, точно. А Дима, ну, у него, соответственно, стоп, конечно, ну, должен быть больше. Больше. Кажут, умение не самое полезное. Я хочу на них постоять. Для здоровья, да? У вас размер какой, 55-й? Ну, не, молодец вообще, слушай, ни в одном глазу. Я тут надо даже поспевать. Красавец, вообще ни в одном глазу, надо же. Я думал, что главное на остальной дощечке не поскользнуться и на спину не впасть. Что будет прикольно. Будет феерично. Молодец. Пять людей снимаем, будет офигенный кадр. Ох, ё. Самый крепкий, я чувствую. Я не знаю, просто считать до 6 треба, да? Что, не? Я вичу все. Все полностью, да? Да, я уже хочу. Хочешь спрыгнуть? Да. Можно даже спрыгнуть. Не, я буду. Не, спрыгнуть, это, наверное, не тяжело, потому что уже будет больше нагрузка на стопку. Молодец. Какие трафарет. Ваши впечатления? Сколько весит? Килограмм 110? 120. Щет, 120 килограмм. А размер обуви? Вот это вы серьезно. И ни в одном глазу, да? Боли не было? Да было боль, чего не было. Как вы с ней справлялись? Ничего, переступал дальше. А не было ощущения того, что ну, пальцы проколятся на ноги? Нет такого? Ну, мысли такой не было? Сезона трясно все. Да? Ну, ничего. Я бегом переступал. Молодец. Молодец. Как вас зовут? Андрей. Андрей, молодец. Прошел такое круто. Очень. Я тоже хотел так пройти, но у меня так не получилось первый раз. Будем пробовать второй раз. Ну что, у нас продолжается хождение. Друзья, всем любви и радости. Кто еще не пробовал гвозди хождения, у вас есть шанс прожить вашу боль. Полноценно, самое главное, что вывод, который я пришел, очень важно здесь проживать боль полноценно. Не нужно задерживать ее, не нужно думать о том, что ты скажешь, как ты скажешь. Просто проживай, кричи. Ари, ругайся, что хочешь делай. Вы, let it go, позволь своей боли выйти изнутри. Позволь этому бесу вынестись. Очисти свое пространство, очисти свою душу. И твоя жизнь станет лучше, легче, счастливее. Всем любви и радости, Green My Life. Ярослав Мудоворонцов, фестиваль Анахата. Всем любви и радости. Намаскар.